Всем привет, с вами Лен, и сегодня будем готовить наггетсы. Кстати, мы через дня будет мой влог. Потому что, едем через 2 дня на Шамар, на конце Шамара. И вот так, короче. Ну, так две мои дальние сестры, Диана и Света. И остальные бабушки. У меня, кстати, есть такой круг пончик с отрезом. Вот он. Вот он, круг. Он сам сдувается. И так что я сами заболталась. И сегодня будем делать наггетсы. Это не очень много. За 1 минуту. Я уже наггетсы, чтобы быстрее было. И теперь иду достать тарелку. Мам, какую тарелку можно взять? Ой, никакой не надо тарелку брать. Берем просто наггетсы. Тарелку не надо брать. Берем наггетсы. Я решила это делать без этой крышки. Всегда что-то там делать без этой крышки. Съем. И все на 1 минуту. Я сейчас вернусь. Немножечко перерыва посмотреть. Наши наггетсы. Как это иногда делать? 15, 14, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ой, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И долго замыкание. Стоп. Ой, сори, ребят, блин. Еще 1 минуту, я забыла. Я давно их не делала. Мама их давно не покупали. Кстати, мама почему задала денег на алоэ веры и что купила наггетсы? Спасибо. И что перекинула деньги на круг. Спасибо. Ответ не мама ничего не отвечает. Ну ладно. Вот мама. Вот маме. Я вам покажу только на очков. Я все покажу на секунду. Ой. Раз. Все. А. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Горячие. Берем вот наши наггетсы. Берем сразу на перекус вилочку. Где она? Где вилка? Ложки. А вилку. Нет. А, вот золотая, это либо ложка, либо вилка.
ложка. Значит, это у нас ложка. Сейчас пойду я за ножницами. Спасаем. Ой! Чуть-чуть пошел. Запах нормальный. Ты кусай-ка. Очень вкусно. Реально. Прям вылитые наггетсы. Прям. А вот же что можно делать на кастрюле. Можно сделать на микроволновке, как мне мама говорит, да? Да, мама? Мама, правильно то, что можно сделать на кастрюле, то и можно сделать в микроволновке, да? Короче, как всегда. Да, очень вкусно. Ну, можно делать, короче, все, что на кастрюле, то на микроволновке. Только вот не всякие супы, не супы, а кружки можно делать без плиты, но на кастрюле. Наггетсы вообще-то чуть-чуть получились. Всем пока. Пока. Да-да-да-да-да.